Ненашев, ты тряпку-то вовремя отжимай. Трофимов, крепче, крепче 3. Дисциплину нарушать вы все мастера, а вот пол драить. Товарищ генерал, группа нарушителей воинской Нарушители, значит. И это лопоухий тоже. Так точно. Можем мне с ним потолковать? Суворовец, Трофимов. Я! Его жизнь напоминала книгу с печальным финалом. Борис Гитин начал свой непростой путь обыкновенным рабочим, но сумел обмануть судьбу и стал необыкновенным артистом. Его запоминающееся лицо и подкупающая манера игры радовали зрителей 30 лет. К сожалению, в 90-е годы участь актера оказалась незавидной. Он навсегда оставил профессию и предпочел не вспоминать о прошлом. Борис Петрович появился на свет в Москве в январе 1937 года. Мальчик рано потерял отца. Тот скончался вскоре после победы из-за полученных на фронте ранений. Воспитанием сына занималась мама, работавшая медицинской сестрой. Чтобы помочь матери, Боря после 8 класса поступил в профтехучилище при заводе имени Лихачева. Получив в руки профессию фрезеровщика, юноша занял место в инструментальном цеху и начал самостоятельно зарабатывать на жизнь. Борис брался за любую работу. Освоив навыки вождения, трудился на автобазах различных предприятий, знал слесарное дело и даже был молотобойцем. Так, за 10 лет он сменил несколько рабочих специальностей. Искусство Гитин любил с детства. Школьником он посещал драм-кружок при металлургическом заводе «Серп и молот». В начале 60-х молодой человек на несколько месяцев устроился разнорабочим в театр имени Вахтангова, и забытая страсть к сцене вспыхнула с новой силой. Борис подал документы в театральное училище имени Щукина. Юношу приняли на вечернее отделение актерского факультета, где он обучался до 1966 года под руководством Марии Тер-Захаровой. По окончанию училища артиста распределили в штат Центрального детского театра. Бориса ввели в спектакли «Как закалялась сталь», «Хижина дяди Тома», «Приключения желтого чемоданчика». Однако надолго здесь Гитин не задержался. Актер всерьез заинтересовался кинематографом и в 1968 перешел в коллектив киностудии имени Горького. За 30 лет работы в кино Гитин исполнил десятки эпизодических ролей. Зрители тепло встречали его второплановых характерных героев, которых артист оживлял чертами собственной натуры, юмором, искренностью и скромностью. За время учебы в институте Борис успел сняться в 5 картинах, а в период единственного театрального сезона засветился еще в паре проектов, одним из которых стала мелодрама «3 дня» Виктора Чернышова. В ленте о молодежи и трудном поиске предназначения актер сыграл персонажа по фамилии Дудоров. Давай, ты посиди, расскажи, как и что, я все время жду, когда ты придешь. Да зачем мне приходить-то? Как зачем? А ты что, не знаешь? Нет. Ну надо ж побеседовать о комсомоле. Надо ж меня обхватить. Тамара, ты хочешь меня обхватить, а? Эх. В партком пойду жаловаться, да. Чего? Чего ты не работаешь с людьми? Сколько раз прошу со мной побеседовать, ни разу не беседовал, Тамара. Ну нечего на меня все сваливать. Захочешь, сам все прочитаешь. Только я хочу. В конце 60-х на экраны вышла военная комедия «Годинг не строевой». В ней Гитин исполнил роль фронтового связиста Фомина. Ты же самого главного не видел? Он танками до штаба прорвался. Ну, нас всех подчистую в бой побросали. И хозвод, и писарей, и поваров. Сам генерал с автоматом бегал. Мужик здоровый, в окопе не умещается. К вечеру остановили, ни один не прошел. Да, ну от нашего полка половина осталась. А сам-то? Что сам-то? Я воробей стреляный. Танк большой, а я маленький. В первой половине 70-х актеры неоднократно задействовали в съемках сатирического киноальманаха «Фитили». Он появился в 3 сериях телевизионного журнала. Фомий, земля по курсу. Погоди-ка, погоди-ка. Ошибаешься. По этой фиговине никакой земли нету. Да как же нет, когда она на горизонте? Не бреши. Нету земли. У тебя же Гагуль не туда смотрит. Куда надо, туда и смотрит. Тебя не спросили. Это развернись, Гагуль, разверни. Она тебе покажет. Показала? Не показала. Параллельно Гитина продолжали приглашать в серьезные фильмы о Великой Отечественной войне, снимавшиеся на родной Горьковской киностудии. В 1971-м ему посчастливилось попасть в культовую ленту Владимира Рогового «Офицеры». Артист предстал в образе дежурного, поучающего юных провинившихся суворовцев. 2 годами позже он сыграл в детском приключенческом кино «Юнга Северного флота». Его персонажем стал Котелевский, главный старшина Соловецкой школы «Юнг». Я приказываю вернуться! Все, выследил. По трибуналам там! Вернитесь! Дезертиры!
Ну, я ему сейчас отвечу. Дезертиры отсиживаются в тылу. А мы на фронт! Второй раз артист перевоплотился в старшину в киноповести «Горожане». Режиссером ленты снова выступил Роговой. Здравия желать, товарищ старшина. Здорово, батя. Ну ты что, дальтонизмом страдаешь? Задумался как, товарищ начальник? Замечтался? Замечтался. Ну пойдешь на заслуженный отдых, там и мечтай себе, сколько влезет. Давай права. А может, деньгами? Ну ладно, давай. Сейчас я квитанцию дам. Да ведь квитанции не надо. Ну это ты брось, держи. Держи. Нередко Гитина утверждали фильмы о революции. Запоминающимся получился образ белогвардейца Авдея, созданный им в Буденновке. Вы находились во дворе, когда была брошена граната? Так точно, ваше благородие. Не заметили случаем, кто бросал? Никак нет, ваше благородие. Может, у тебя имеются какие-нибудь подозрения? Имеются эти самые подозрения. Кого подозреваешь? Кто, по-твоему, мог бросить в колодец гранату? Яроплан. С небес и кинул эту окаянную гранату. Десятилетие 80-х оказалось заключительной вехой в карьере артиста. Он продолжал активно сниматься, не подозревая, что скоро попрощается со съемочной площадкой. Продолжалось сотрудничество с Владимиром Авраамовичем Роговым. Борис Петрович в роли соседа главной героини предстал в его телевизионной музкомедии «Женатый холостяк». Почему такая прическа? Ждешь кого-то? Да, жду. Прилечу ночным самолетом. Заходи домой. Сергей Горелов. Что же это такое-то? Я так и знал. Продолжением музыкальной темы стала лента Карена Шахназарова «Мы из джаза». Здесь Гитин был утвержден на роль члена художественной комиссии. Товарищи, мы прослушали джаз-банду на предмет разрешения ей выступать в саду. ЦДК. Какие будут мнения? У меня вопрос к джаз-банде. Пожалуйста. Скажите, пожалуйста, когда было восстание Спартака? Восстание рабов под руководством Спартака было в 73 году до нашей эры. Одним из последних киногероев артиста был начальник поста охраны в исторической драме Юрия Коры «Пиры Валтасара или Ночь со Сталиным». За основу фильма взята новелла из романа «Сандро из Чегема» авторства Фазилия Искандера. Абхазский ансамбль. Чеген. Да? Чегем-ба. Сандро. Сандро. Да, но на афише я прохожу как Сандро Чегемский. А афиша меня не интересует. Наступившая перестройка, разрушившая привычный мир советских граждан, не обошла стороной Гитина. Борис Петрович перестал получать приглашения на съемки. Проблему дальнейшего трудоустройства он решил самостоятельно и устроился швейцаром в столичной метрополе. 10 лет, проведенные у дверей отеля, порядком расшатали нервную систему немолодого артиста. Личная жизнь. Супругой Гитина была простая скромная женщина Анна Васильевна. Жена известного актера всю жизнь проработала воспитательницей в детском садике. В браке родилось 2 сыновей. Последние годы Бориса Петровича прошли безрадостно. Он избегал общения с коллегами и не соглашался на интервью. Постоянные переживания подорвали здоровье мужчины и вызвали тяжелые заболевания. Актер отошел в мир иной в апреле 2011 года и был похоронен на Николо-Архангельском погосте Москвы.